Всех приветствую, ребята. Хотел продемонстрировать вам интересный случай. Приехал клиент и говорит, правая сторона что-то стучит. Я говорю, ну скорее всего стойка там или опорник. Надо, говорю, вскрывать, смотреть, так-то не скажешь. Короче, начали, ну по-любому там проблема была. Начали вскрывать, распрек там у него все. Он просто укатал стойку до такой степени, я еще такого ни разу не видел. Она просто кончилась. Когда она должна с усилием заходить туго утапливаться и потихоньку подниматься вверх. Но это еще не все. Помер опорник, внутренняя обойма. Просто стойку вытащил стойку от кузова. Опорник остался в кузове, потому что вылетела внутренняя обойма опорника и осталось быть прикрученной на стойке. Так что повнимательней с подвеской, надо диагностику делать иногда.